Привет всем, кто смотрит это видео. Сейчас еду на очередной объект, который мы закончили. Мы делали подоконники из искусственного камня, обрамление камина и шкаф в прихожую. Сейчас постараюсь взять видеоотзыв у клиентов. Посмотрим, что они скажут. Аня, расскажите, пожалуйста, ваше мнение о мебели, которую мы установили. Мы делали несколько заказов. Сначала это были подоконники из искусственного камня во всем доме. Очень понравилось, как вы работаете, что все было четко, вовремя, все качественно сделано и установлено. Поэтому после этого заказали по рекомендации нашего дизайнера шкаф и камин. Соответственно, тоже вплоть до чертежей, установки, все было сделано просто на высшем уровне. Даже больше, чем мы ожидали. Очень качественно, хотя, казалось бы, достаточно сложный камин у нас, и камень, и дерево, и все достаточно такое резное, все очень четко, прям до миллиметра выверено, получилось прям все как на проекте, и сработали просто идеально, лучше, с чем мы сталкивались во время нашего ремонта. И вообще, для чего мы все это делаем? Берем видеоотзывы, в письменном виде отзывы. И вообще спрашиваем мнение о нашем продукте. Для того, чтобы улучшить его качество. Это банально, но это так. Мы смотрим на то, что говорят клиенты, и стараемся делать так, чтобы будущим клиентам с нами было работать комфортнее и лучше. И чтобы они получали удовольствие от контакта с нами. Всем пока!